Приветствую, мои божественные, с вами Катрин Таро, ваш таролог и проводник, и сегодня хочу для вас снять расклад на тему, что стучит в вашу жизнь. Прям гремит, прям горит и стучит, и хочет ворваться. А я вас приглашаю, мои божественные, уже 30 августа на курс по изучению Таро, но там будет не только Таро, будет у нас практика на развитие интуиции. Я буду давать вам медитации, которые будут позволять вам очищаться от энергии, которыми вы будете соприкасаться, наполняться, гармонизировать себя, свой внутренний мир. Также отдельно один день будет предоставлен только обрядам, избавление от созависимых связей, очищение пространства и многое другое. Итак, кто же вы, моя божественная? Кто меня смотрит, мое сокровище? Кто же меня смотрит? О, какая сильная! Ну ничего же себе, какая сильная! Смотрите, моя божественная, вы можете быть водной стихии, но в то же самое время вас, если разбудить, вот смотрите, кем вы мне выпали, богиня Кали, на тигре на своем. Но тем не менее, внешне вы очень нежная, вы хрупкая, вы женственная, вы очень чуткая, но вы невероятно сильная. Вы смогли преодолеть то, что другим кажется невозможным, просто невозможным. Что стучит, гремит в вашу жизнь? Что стучит, гремит в вашу жизнь? Что стучит, гремит в вашу жизнь? Возможно, ваше тотемное животное – это тигр. Что стучит, гремит в вашу жизнь? Что стучит, гремит в вашу жизнь? Соблазны. Ой, соблазны, долгожданные деньги и удовольствия, девочки. Долгожданное удовольствие, роскошная жизнь стучит в вашу жизнь. Посмотрите, причем очень роскошная. А вы где-то могли бояться, что вдруг я соблазнюсь чем-то очень таким вот роскошным, да? Если жизнь придет, деньги большие в мою жизнь, не скачусь ли я куда-то? Нет, вы не скатитесь. Вы способны эти деньги, помимо того, что наслаждаться самостоятельно, направлять их в правильное русло. Родная душа стучит в вашу жизнь, причем душа, посланная небесами. Вы будете взаимоисцелять друг друга. Мужчина победитель по жизни. Он отвоюет вас у всех. Если даже вы с кем-то встречаетесь, он именно отвоюет. Он умеет красиво ухаживать действиями. Не болотология, да? Не то, что он и ничего не делать. Нет. Мужчина сильный по природе своей, справедливый, невероятно добрым сердцем. Очень добрым сердцем. Что стучит, гремит в вашу жизнь? Что стучит, гремит в вашу жизнь? А вот он и есть сам король пентаклей. Вообще случай будет очень уникальный вашего знакомства. Очень уникальный. Мужчина может приехать где-то издалека для того, чтобы навестить родственников.